Женщина то и дело слышит странные шуршащие звуки. Ей кажется, что за ней кто-то идет. Она оборачивается, но никого нет, даже ночью, когда она проходит мимо очень шумных железнодорожных путей. Шуршащий звук появляется, но каждый раз, когда женщина оборачивалась, он исчезал. Она продолжает идти, и звук возвращается. Может, за ней шел бродяга или что-то невидимое. Женщина в ужасе. Она позвонила своему парню, чтобы утешить его, но он не воспринимает ее всерьез и считает, что она не проснулась, положив трубку. Она слышит шорох. Она так испугалась, что открыла дверь и вошла внутрь. Но в душе шуршание вернулось. У женщины паранойя. Любой, кто услышит этот звук, испугается. Женщина пожаловалась своей лучшей подруге, которая оказалась более отзывчивой, чем ее парень. Она сказала, чтобы та позвонила ей, если ей что-то понадобится. Это просто утешительное слово, но это лучше, чем если бы ее парень сказал ей, что она не проснулась. Ночью женщина не решается выключить свет. Ей всегда кажется, что шум от чего-то исходит, но когда она включает свет, шум все равно не оставляет ее в покое. Практически каждые несколько минут до ее ушей доносился шорох. Женщина так испугалась, что приподнялась с кровати. Ее взгляд метнулся к шкафу. Она подозревала, что шум доносится именно из шкафа. Она осторожно подошла к шкафу. Когда она подошла и открыла дверцу, там ничего не было. Возможно ли, что она не проснулась? Женщина выключила свет и снова заснула. Она не знала, что после того, как она заснула, жучки в ее ушах высунули свои головки наружу.